Если вы хотите найти причины протечек на мембранной кровле сами, или электрические методы поиска протечек не помогли, или это дорого, или нельзя залить кровлю водой, или площадь небольшая, воспользуйтесь этим методом. Он позволяет найти точные проколы. Место прокола в мембране. Дефекты по стыкам. Проверить места ремонта для гарантии качества. Проверка заплатки. Вакуумный камень. Заплатка установлена качественно. Не забывайте, что лед на мембране, снег, грязь, стеклянные конструкции, оборудование, щебенка мешают обследованию. Изучайте другие методы.